Александра, доброе утро. Доброе. Что делаете? Ем. Сколько время? 8:23. 8:23, в Москве 6:23. А мы уже не спим. Я тоже уже не сплю. Завтракаю. Меня поднять не сытно заряд. Пью чай. Так, время 8:48, а мы идем в зал. Жопу качать, наверное. Я не знаю, чем мы сегодня будем качать, но хотелось бы не ноги, потому что хочется ходить еще 2 дня. После тех ног я 2 дня ходил как страус, как стерлинг, жопой назад. Фотку приложу. Сегодня первый раз, когда тут 0 градусов, понимаете? 0. Как вот спасаться? У нас нет теплой одежды. Да, мы в шортах тут, конечно, некомфортно. Пошли. Александра, какой сегодня день? Повторник. Получается, день пресса, да? Короче, может, я странный, но мне кажется, что экраны беговой дорожки похожи на робота из «Ну, погоди». Ну, как бы похоже же. На свинку же похоже, да? Итак, вопрос дня. На кого похоже, на робота или на свинью? Ответ в комментарии, пожалуйста, пишите. Я улыбаюсь. Я начал. Давай. Начали. 15 повторений. Так, все вроде. Готовимся? Ага. Планки становимся. И время пошло. Александр, расскажите, как вы позанимались? Короче, да, настроение руконеподнимательное. Я не знаю, как я сегодня буду еще 20 литров воды поднимать на 3-й этаж. Как-нибудь справлюсь. Сейчас мы, кстати, едем делать очень важное дело для нашей кошечки. Короче, мы ездили узнавать по кошке, по справкам. Оказалось, у нас есть все прививки, мы молодцы. Мы сделали их еще в Москве, они еще год действуют. Вот, и теперь нам просто нужно прийти за день до отъезда и получить справку. А потом эту справку поменять на бланк в другом микрорайоне, на другом конце города. Как-то так. Но зато госпошлина 8 рублей. Уважаемый блогер, куда мы идем дальше? Мы идем закупаться сыром. Можно уйти из зала, но зал уйти от тебя не может. Поэтому я иду за водой. Это будет процесс переливания воды. Я снимаю процесс переливания воды, и она перелилась. Где ты снимаешь? Вот. Ух ты. Короче, мы ставим вот такую шикарную вилку. И вот такую шикарную, как называется, воронку. Правильно? Да, это воронка продаж. Я ее только наполнила. Я не знаю, зачем ты их наполняешь, если надо в свои бутылки налить. Блин, ты черт, конечно. В общем, мы уже приехали, вернулись. Я, если честно, первый час просто лежала, обалдела и писала свои дела, которые надо сделать. А Кирилл работал. Сейчас 12 дня, мы уже готовимся обедать. Вот. Вообще, что мы тут едим? Едим абсолютно обычную
еду, привычную нам, но продукты разве что немного поменялись. Сегодня, например, у нас паста. Вот. С куриным фаршем и со сливочным соусом. Но мы ее делали вчера, поэтому она не очень свежая уже, но все равно вкусная. На обед готовили и супы, и пасты, и там рис с сосисками, с котлетами. Котлеты я, кстати, делаю сама. Вот. Иногда едим пельмени и дошики. Тоже бывает. Вот. И всегда едим овощи. Ну, короче, все как в Москве в целом. Вот. Да. После обеда мы возобновляем работу, но только в разных комнатах. Да, мы просто не хотим друг другу мешать, но иногда, когда приспичит, мы делаем вот так. Кирилл на рабочей встрече. Я, кажется, понял, что за проблема. Ребят, помните, когда у нас дублировались графики? Помню. От работы мы отвлекаемся либо на друг друга, либо на это мохнатое существо. Груш, ты вот как-то против света неудобно. Ну-ка. Не видно тебя. Иногда, как, например, сейчас, вместо работы дома я уезжаю на разные встречи с командой, с которой я познакомилась здесь. Иногда ездим в отель Риксос, иногда в коворкинг, иногда куда-то в кафе, в ресторан. Вот. Собственно, езжу, обсуждаю проекты, либо презентую их. Короче, у нас полный блэкаут уже второй раз. Вот такие вот тут казахские. Свет отключают по поводу и без повода, мне кажется. Больше всего я переживаю за замороженную курочку, которая мне зуб лечит. На мою завтра все равно готовить, поэтому надо размораживать. Короче, тут периодически отключают все. И воду, и будь здорова, солнышко. Это кошка. Бедная ты моя, чихнула. Видите, мы не врем, даже кошка вон чихает. Короче, периодически отключают и воду, и свет, и мы вот так вот сидим, развлекаемся. Да, например, сегодня с утра вот у нас не было воды, поэтому у нас была гора посуды, а сегодня вечером у нас нет света, ну, для разнообразия, конечно же. Вот, вообще, мы не всегда сидим без света, мы обычно смотрим сериальчики, фильмы, иногда ходим на квизы, на волейбол, гулять к морю, короче, вечера всегда разные. Вот, но получилось, как получилось. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, делайте колокольчик звенящим. Мы любим вас, вы нас тоже любим, целуем.